который вы увидите, сегодня военная приемка собиралась снять очень давно. Дело в том, что главный герой нашей сегодняшней программы – «Аллигатор», он же российский вертолет К-52. Ударный, разведывательный, один из самых мощных и самых современных вертолетов российской армии. Вот сегодня в нашей программе вы увидите, как К-52 стреляет ракетами, стреляет из пушки. А уж какой он делает высший пилотаж, я уверен, ничего подобного прежде вы еще не видели, по крайней мере, в исполнении «Аллигатора». КА-52. The Charge of the Alligator. By its intended purpose, the KA-52 is an attack and reconnaissance helicopter. It's essentially a one-man army. Need to take out an enemy tank? Here you go. Need some intel on the enemy? Sure thing. An attack helicopter should have significant firepower and high maneuverability to perform such tasks. Now, many experts are calling the Russian KA-52 the best attack helicopter in the world. Our close friends and partners from NATO have designated this aircraft the Hokum B for a reason. It means deception, trick, or misdirection. Finally, not a single other combat helicopter in the world can carry so many weapons. It is a flying armory. One will be enough to destroy a small army. ISIS militants in Syria are well aware of that. In Russia, they called the KA-52 the Alligator. It is as armed to the teeth and just as fast. But unlike its reptile relative, this alligator was designed to fly, not crawl. And the way it flies takes your breath away. К-52 про вертолет «Аллигатор», телеканал «Звезда» продолжает цикл программ «Военная приемка». Combat approved. Сейчас мы находимся на борту вертолета Ми-8, а вон там наш главный герой, аллигатор К-52. Посмотрите, как низко он идет над уровнем леса. Remember the old army joke? Sergeant, can alligators fly? Yes, they can, but very, very low. When it comes to the KA-52 Alligator, this very, very low means nap of the earth, which is just several feet above the ground, or above the trees in this case. And the most amazing thing is that the aircraft that flies with such precision is quite large. If we compare sizes, then the KA-52 is just slightly smaller than the Mi-8 we are flying now. That said, it floats like a butterfly and stings like a bee out of hell. Вот он, один из боевых маневров вертолета К-52. Сейчас аллигатор развернулся к нам носом, фактически пушкой. И если бы мы были бы его целью, он бы нас сейчас просто бы уничтожил. Но вот он встает на параллельный курс, он понимает, что мы свои, и идет дальше своим путем в сторону. For the uninitiated, it's just a spectacular stunt. For professional pilots, it's a demonstration of unprecedented abilities. No other helicopter can fly sideways at such speeds without tilting its body. Вот движение боком, то есть в данный момент К-52 движется в бок. И так, как это делает машина, вот как машина бы разворачивалась, вот так. А К-52 просто перемещается так, как считает нужным, в любом удобном для него направлении. In combat, it gives the alligator the very advantage, which makes the difference between life and death. А сейчас мы вам продемонстрируем, как за аллигатором
находятся аллигаторы. Военные приемки на кадре. Посмотрите, каждый из них сидит у открытого огня для того, чтобы зафиксировать возможности. 52. Сейчас идем на предельно низкой высоте. И это тоже мастерство военных вертолетчиков. Этот наш полет проходит в вертолете. И возле, посмотрите, как тонко и профессионально ведем нашу машину. Пилот, и как в этот момент работают операторы. Only when you try to film the flight of the alligator from another helicopter do you realize that it's the same as going into a cage with a living predator. It's frightening, but also awfully exhilarating. The Russian Army Combat Aviation Brigade also has its own crocodile, the Mi-24, the first Soviet attack helicopter. It was unofficially named the Crocodile for its appearance. However, today's hero, the alligator, doesn't descend from the crocodile, but from the black shark, the single-seat Ka-50 attack helicopter. Back in the day, the black shark became world famous. They even made a motion picture about it. The filmmakers loved that tough look of the shark, while the professionals loved something else. It was the first combat aircraft with a coaxial rotor. That's when one rotor is placed above the other. Одно из тех мест, где несут службу боевые К-52. Но всем уникальна эта часть, тем, что командир этой части был первым, кто получал первые боевые К-52 именно в воинской части. Это Дмитрий Земляков вот сейчас на своем вертолете, собственно, и выходит в полет. Today, the pilots of the Eastern Military District, who were the first ones in the armed forces, I repeat, to receive the first alligators, will perform a real air show. But before a pilot approaches the aircraft, it's thoroughly checked by the ground crew. Сейчас давайте продемонстрируем, как готовится К-52 к полету. Итак, у нас есть зачехленный вертолет и есть группа, которая подготовит вертолет к вылету, руководит... Начальник Тезюна. Старший лейтенант... Жигулев Яков Владимирович. Действуйте. Так, посмотрите. Пневматики начали порезать, наличие порезов сколов. Посмотрите, остекление кабин. Начинаем. This check is not just a formality, since the helicopter is a combat one. And note that there are no warm hangars. A Ka-52 should always be ready for takeoff, despite the heat or cold. Сколько времени уходит на то, чтобы полностью подготовить вертолет к вылету? Смотря в каком состоянии он зачехлен. Если в данных погодных условиях, то 40 минут. The Alligator has two engines. Each has 2400 horsepower. If one of the engines fails, the Ka-52 won't crash. The crew would have enough time to make a landing. Moreover, it can land even if both engines fail. We'll tell you how later. For now, let's continue the pre-flight check. Now, it's the pilot's turn. Я говорил и говорю, что эта машина, с тех пор, как я начал сам летать и обучать летный состав, она очень легка и доступна для любого начинающего летчика. То есть, в некотором смысле, она даже проще, чем Ми-8? В некотором смысле, проще, чем Ми-8. Она не боится ветра. Очень хорошо себя видят на малых скоростях. А вот когда вы говорите, она не боится ветра, есть какие-то ограничения по ветру, когда все-таки все, предел, дальше? 25 метров в секунду с любой стороны. Ну, то есть это практически же шторм. Да. Let's show you what 25 meters, or about 80 feet per second, means. With such a wind, they close airports and give a storm warning. But the alligator feels right at home in a storm like this. Сейчас на аэродроме под Хабаровском два вертолета К-52, два аллигатора демонстрируют еще один номер. Это называется взлет по вертолетному. Ну, наверное, ничего особенного в этом не было бы, если бы не одно «но». На
такой низкой высоте и так быстро, с таким резким стартом, кроме 52, этот вертолетный старт выполнить не может никто. The KA-52's rate of ascent is 52 feet per second, and that's a lot. For comparison, the American Apache, the most popular combat helicopter in the world, can only do 39 feet per second. Итак, в эфире по-прежнему телеканал «Звезда», программа «Военная приемка». Мы продолжаем следить за работой двух вертолетов К-52. Сейчас мы видим, как наша двойка, два аллигатора, выходят в зону, в ту самую зону, где они могут продемонстрировать фигуры высшего пилотажа. Вот они. You've probably seen something like that performed by the KA-52 at air shows. But only our show will show you air combat training exercises between the two alligators, and it'll be performed by the pilots of the Eastern Military District. Вот сейчас у нас начинается имитация воздушного боя, то есть первый вертолет имитирует цель, второй вертолет отрабатывает по нему атаку. Вот чтобы победить, чтобы выиграть, нужно идеальную какую позицию занять тому, кто сзади? Сзади сверху. Сзади сверху, и тогда ты его... Основной фактор поражения в этом бою был бы пушка или ракета? Здесь ближний бой, здесь пушка. It's hard to guess who is winning without any shots fired. The pilot, Alexei Pavlov, helps us get acquainted with the impressive maneuvers. И вот сейчас они идут, атакуют. Может быть, в данный момент они нас атакуют? Выходят на нас, да. Выходят на нас. Вот, пошла атака, пикирование. I should say that at a time like this, you really start to feel uncomfortable. A huge aircraft charging towards you, there's this sense of impending doom. И вот сейчас он, да, заходит над нами, он нас как бы расстрелял в этот момент и взлетел для того, чтобы мы его не подбили. Выполняй повторный заход. А, вот прямо над нами. Вот если бы сейчас мы достали автомат Калашникова и по нему открыли бы огонь. Мы уже мертвые. А мы же с вами мертвые. Но тут надо объяснить, что сама кабина вертолета К-52, она бронированная. For an attack helicopter, armor is just as vital as it is for a tank, since it operates in some of the most volatile regions on the planet, where they shoot with every possible means at everything that moves, let alone that flies. For helicopters, it too often ends like this, even for the famous Apache. There were cases when those multi-million dollar aircraft were shot down with a simple bullet fired from a rifle. The designers of the KA-52 took this experience into account, and that's why our alligator fears no bullet. Давайте подойдем сейчас к кабине. Вот это у нас броня. Да. Это тоже броня. Но фактически-то, как правило, бьют снизу. Снизу. Снизу тоже броня? Снизу броня, бронирована даже чашка сиденья, потому что она защищает летный состав, да, от поражения стрелкового оружия именно снизу. But there's more. Thanks to the coaxial rotor, the alligator doesn't mind if its tail gets hit. Вот берем совсем крайнюю, худшую, нестандартную ситуацию. У этого вертолета где-нибудь отсюда отломался хвост и улетел. Что будет дальше? Ну, будем так, что эта ситуация очень крайняя. Предположим, вот эта вот часть, потому что здесь есть какие-то агрегаты. Ага. Да. То есть вы имели в виду, может ли летать вертолет без хвоста, этого имел оперения? Это в виду, да. Я думаю, что этот вертолет может летать и продолжить выполнение боевой задачи. That was said not by just a pilot, but by the military liaison pilot himself. You've heard, even without its tail, not only can the aircraft fly, it can fight. Moreover, even if a vital area like the rotor blade is hit, it will usually bear no consequences. Совсем недавно пуля калибра 7,62 попала в лонжерон лопасти, пробила его насквозь и вышла. Ну а летчик, в принципе, увидел
увидели эту пробоину только после, на послеполетном осмотре. То есть летчик даже не почувствовал, что у него пробита лопасть. То есть никак ее свойства, ни на летные качества, ни на аэродинамику вертолета не повлияли. This resistance of the blades is explained by the fact that they are made of polymeric composite materials, not aluminum. This material fears no bullet. What about a missile? Well, давайте представим такую ситуацию, что сейчас у нас была бы возможность открыть огонь по этому К-52. Ну, например, из ПЗРК, то есть управляемой ракеты. Так вот, сделать это. Делать это бесполезно. Почему-то? Потому что там есть специальный комплекс радиоэлектронного подавления, который просто уводит в сторону все управляемые ракеты. We've shown the electronic countermeasure system in action many times, but it's so impressive that we can show it again. The small dot in the center of the footage is the helicopter. They are shooting an Eaglaw man pad at it. Another shot, and again. But there's no effect. The missiles simply veer off hundreds of feet before reaching their target. That's when the electronic countermeasure system creates an invisible shield around the helicopter, which is better than any kind of armor. Now, we'll imagine a worst-case scenario once again. Let's say that the enemy managed to deactivate the ECM system. What then? А сейчас вы увидите, возможно, самый интересный эксперимент, как К-52 уворачивается от управляемой ракеты. Вот представим, что эта ручка — это управляемая ракета, которая преследует наш вертолет. Для того, чтобы уйти от этой ракеты, сейчас он резко поднимется вверх на горку, и на вершине этой горы аллигатор выбросит тепловые ловушки. Вот они выходят, и таким образом ракета, управляемая ракета, реагирует на эти ловушки и проходит мимо вертолета. All these maneuvers are used in an emergency. As the experience from the war in Syria and the Caucasus told us, the best way to escape a hit is to avoid exposing yourself and stick to the ground if possible. How? Well, like this. Что поражает? Те фигуры высшего пилотажа, которые мы только что видели, эти фигуры аллигатор делал с полным вооружением. Это специально так проводится полет? Дело в том, что вертолет К-52 проходит несколько этапов испытаний. Необходимо проверять практически или абсолютно все. Все подвески всего вооружения, которые применяются непосредственно в боевых условиях, ну и также непосредственно применение вооружения. We'll get to all that later. For now, let's talk about the weapons system and the armament itself. The Alligator is the only helicopter that takes on board almost 3 tons of ammunition. No other attack helicopter in the world can carry this number of missiles and projectiles. Well, let's name the whole list. First of all, it's the Eaglaw itself. Ракета «Игла» — это ракета класса «воздух-воздух», которая применяется непосредственно по воздушным целям. Secondly, the Ataka missile. Ракета «Атака» — это управляемая ракета ближнего боя, применяется по наземным целям. And finally, the third, the main air-to-ground missile of the attack helicopter, the Vikr. Я так понимаю, это самое мощное оружие, которое есть на борту К-52. Да, это самое мощное оружие, которое применяется на расстоянии 6 и более километров. The Vikr is a complex of guided anti-tank missiles. It can penetrate through 3 feet of armor. That means that this missile cuts through a tank like a hot knife through butter. You can find the footage of how this happens on the internet. Here's some gun camera footage from Syria. You can see the missile charging towards a fleeing militant's truck. That said, the system is guiding the missile automatically, compensating for the helicopter's movement. And here's the explosion. И все же, как показал опыт афганской войны, войны на Кавказе, да и сейчас сирийской, важнее может быть неуправляемые ракеты. Почему-то? Потому что они дешевле. Вот сейчас мы
Наш К-52 заряжаем какими ракетами? С-8КОМ. Коммунитивно-осколочный модернизированный 80-й калибр. Никаких головок наведения на них нет. Ничего нету. Давайте загружаем следующую ракету. В данном блоке находится по 20 ракет неуправляемых. 20 ракет. Это будет одновременный пуск? Нет, там через нажатие определенное. Как нам экипаж подсказывает, командир экипажа, так мы выставляем. Одно нажатие, два нажатия. Что говорят летчики? Наиболее эффективный вариант какой? Ну, кому как. Какое, смотря какое задание идет. Here's one such mission, which is also in Syria. Even from such a distance, you can see what the launch of unguided rockets looks like. At first, a smoke trail is left in the sky. A second later, hellfire is rained down on the ground. Meanwhile, the helicopter that launched the rockets is substituted by another one. It also hovers in the sky for a bit. Another launch and another explosion covering an area of a football field. Сейчас вы зарядили ракеты сколько штук? 40 штук НАР С-8КОМ. So, we are back in the East. But this time, to the Far East, not the Middle East. To be precise, we are in the Eastern Military District. Once again, we are joined by the commander of this Army airbase, Dmitry Zemlyakov. Today, he'll perform a night flight in blackout mode. Besides the rockets, they're also preparing the autocannon for him. Объясните, пожалуйста, когда вы работаете пушкой 30 миллиметров, это же какая отдача? В этот момент вертолет трясет, не трясет, поворачивает. Чувствуется незначительная отдача, но на технику пилотирования, на управление вертолетом никак не сказывается. То есть вот те же самые фигуры высшего пилотажа, которые вы демонстрировали сегодня, вы можете точно так же с пушкой повторить, стреляя в этот момент? Практически да. I'm asking these questions for a reason. We've already tested the aircraft autocannon on the Su-30 SM in one of our previous episodes. Честно говоря, страшно. И жмем на гашетку, ну. When you are firing, the recoil is so strong that it feels like the forces are about to destroy the hull of the aircraft. But it only seems like it. The Ka-52 is also armed with a 30mm autocannon, but this one was based on the BMP-2 Infantry Fighting Vehicles autocannon. This allows pilots to borrow ammunition from the ground forces if necessary. Вот наш герой уходит в ночной полет. Сейчас еще на нем работают габариты, огни, фонарь, подсветка. Но пройдет еще несколько минут, и он идет в режим абсолютной светомаскировки. Вот мы даже здесь, на земле, чувствуем, что оборот увеличивается, уже практически сносит с ног, и в этот момент К-52 отрывается от земли. Вот она, сила двигателя. Все, К-52 в небе, пошел. Картинка, космос, конечно. Как он взлетает вот с этой летающей тарелкой наверху. This is what the night mission looks like from the camera attached to the hull. It's pitch dark. How do you attack in such conditions? We are seeing only short bursts of fire, and that's it. Everything is just like in real combat conditions. A stealthy approach, a powerful strike, and the alligator falls back at full speed. It may not be as spectacular as an attack of an actual alligator, but it's effective. Вы были первым, кто получил К-52 в действующую боевую часть. Помните свои первые ощущения, когда вы сели за штурвал этой машины? Конечно, помню. Не так-то давно это было, всего лишь 5 лет назад. Довольно-таки робко как-то, вот. Но приятно. Все, что-то все-таки новое пошло в войска, новая авиационная техника, которую мы так очень долго ждали. А эта новизна, она воспринимается только мозгами или еще вот на каком-то тактильном уровне? Что удобнее управлять. Знаете, вот как новые телефоны появились, совершенно другие технологии пришли к нам. В мозг, в наш. Здесь было такое же ощущение? Конечно, было. Здесь, ну, это совсем уже другой вертолет. Уже
более компьютеризированные. То есть, если вдруг вы делаете что-то не то, машина вас как, корректирует, подсказывает или как... Машина сама по себе очень умная. Вот. Она способна завести на посадку до высоты зависания 10-15 метров. Can you imagine a car that will drive you home in autopilot mode? I don't think so. The KA-52 can do just that, moreover, hovering at any specified altitude. It can take aim at you and track you as long as it considers necessary. Вот обратите внимание, что сейчас происходит. Пушку К-52 наводим четко на нас. When we move, the autocannon moves right with us. We are in the city of Arsenyev, in the Primorsky Krai region. That's where they make these flying alligators. And that's where Ilshat Gabdulin, a military liaison officer, takes the wheel. His task is to take the aircraft through some truly rigorous trials before it goes to the armed forces. To do that, they equip the freshly made KA-52 with all the envisaged weapons. As I've already mentioned, it's almost 3 tons. But the alligator takes off as if it doesn't feel this weight at all. Вот он, посмотрите, как выходит наверх, вот так. Вот таким штопором вокруг своей оси вертолет с места поднимается наверх. То есть то, что мы знаем как штопор падения, здесь обратная ситуация. Он в штопоре уходит наверх и сейчас пикирует. И тут уже вот так вот уходит вниз. Next, the pilots test the operational capabilities of the aircraft. It looks a lot like a demonstration flight at an air show. But to fully unleash the potential of the aircraft, the factory pilots, unlike their army colleagues, should perform maneuvers that are even more extreme, pushing it to the limit. Вот сейчас К-52 с горки фактически вот так сверху заходит на нас, на нашу съемочную группу. Считайте, что в этот момент он снова открыл огонь, причем неважно из чего, из пушки, ракетами, и прям на минимальной высоте проходит четко над нами. Ювелирная работа пилотов, надо сказать. Объясните, пожалуйста, вот вы сегодня летали у нас фактически на огромных скоростях над головами. Не было опасности, что вдруг одно неловкое движение, и вы, извиняюсь, в нас влетите или в землю? Ну, таких ощущений не было, но на том мы там в кабине сидим, чтобы управлять вертолетом. В конце концов, человек управляет вертолетом, но никак не вертолет человеком. This statement is true, but only partly. The thing is that the pilot of the alligator can preset an altitude in the electronic brain of the aircraft, and it won't go below that on this particular flight. Сегодня какую высоту вы задали в качестве опасной? Ну, мы сегодня задали высоту порядка 10 метров. Если вы опустились на 9, тогда что делает вертолет? Система предупреждает, что мы опустились на 9 метров. И в наушнике летчику выдается сигнал, ну, в виде зуммера, о том, что мы превысили безопасную высоту. Но это не та знаменитая девушка, которая говорит летчику женским голосом? Нет, ту знаменитую девушку в авиации называют Рита, Маргарита. Сделали это для того, чтобы как бы различить голоса военных, чтобы было отличие между руководителем, который, как правило, мужчина, на то, чтобы летный состав обратил, прежде всего, внимание. Despite all the things that Ilshat did on that day,
circle strafing, zoom climbs, tail spins, Rita didn't say a word because all those skillful aerobatic maneuvers are routine, but also because this impressive demonstration of piloting wouldn't be possible without an equally impressively built aircraft. We are back to Arsenyev Progress Aviation Plant, where they assemble the helicopters on a turnkey basis. The production process here is set up in such a way that they do it all, from casting the metal, which is a stunning sight indeed, to riveting the chassis, and of course, to maintaining what seems to be a truly draconian quality control system. Эта машина у нас самая новая, самая точная, ее погрешность 1,6 микрометра. Ну, для непосвященного человека неизвестно, что такое микрометр, да? Для сведения, толщина нашего волоса 50 микрон. Машина мерит в 50 раз точнее, чем наш волос. Once they assemble the body of a helicopter, they start filling it with electronics, which they test right away. Here they are, testing the autocannon. And now the radar. This radar serves as the eyes and ears of our alligator. With its help, the alligator can see the ground even through fog and snow. By the way, our beast of metal has a third eye, and even a fourth one. Вот этот шар на носу, это что такое? Значит, это блок, который входит в состав комплекса лазерного наведения. Значит, здесь у него не только лазерное самонаведение, но имеются каналы, телеканал, имеется канал, тепловой канал. Давай сейчас продемонстрируем возможность этого комплекса. Вот перейдем с вами в сторону, Николай Дмитриевич, пусть он за нами следит. Вот отслеживает. Да, давай теперь в обратную сторону попробуем перехитрить его. Теперь присаживаемся, я вас прошу. Вот. И передадим привет, собственно. Видимо, вот, вот эта камера, она нас сейчас видит. I should say that they test the avionics in this shop just like this. And the landing gear, of course. The thing is that the landing gear of the KA-52 isn't just the wheels themselves. It is also a life-saving system. Давайте поясним, почему сейчас К-52 работает с выпущенными шасси. Дело в том, что на такой низкой высоте положено работать именно в таком виде, но надо понимать, что если сейчас вам какая-то нештатная ситуация, не дай бог, чрезвычайное происшествие на борту, во-первых, там есть система катапультирования, которая позволяет пилоту фактически выпрыгнуть, и второе, сама система шасси сделана таким образом, что при ударе о землю гасится удар, то есть эта система демпфирует. Many modern helicopters have such a system, but when it comes to bailing out, if necessary, then the KA-52 is the champion. As of today, it is the only two-seated helicopter in which each pilot has his own ejection system. То есть вот здесь происходит как бы взрыв. Подрыв этого стекла, да, першнуром. Пилот вылетает вот из этого место. Да, да, так сказать. И ударяется о лопасти. Нет, о лопасти он не ударяется, потому что на этом вертолете реализована система отстрела лопастей. То есть в ту же секунду все шесть лопастей, да, разлетаются? Это, да, с определенным промежутком времени. Далее приводится в систему вытяжная система, которая вытягивает летчика из кабины. Чуть-чуть под углом. И летчика, и штурмана. Экипаж. Стороны, экипаж, да, уходит, да, благополучно уходит в небо и выполняет посадку. Кто-нибудь из людей катапультировался на К-52? Ну, к счастью, нет. А манекены? Манекены, да. Here's the ejection system in action. You're probably seeing this footage for the first time. Look, the window above the pilot dummy is sort of blown out from the inside. By this moment, the blades would have already been blown off, and the pilot would be ejected after that. Note that the seat has a kind of jet engine behind it. Что касается системы катапультирования, здесь тоже есть носимый аварийный запас. Точно так. И он под сиденьем спрятан так же, как у истребителей. Да нет, даже аварийный запас находится на мне. То есть
Давайте посмотрим. То есть это как раз тот случай, когда разрешите порыться по карманам. Так. Здесь разгрузочный жилет такой, в котором находится радиостанция с батарейкой, спасательной радиостанции РУ-655. Вот. Здесь находится медицинская аптечка. Здесь находится медицинская аптечка. Вот. Кроме того, здесь огни. А, фальшфейер какой-то, да. Так. Дневные огни. По определению, эта вещь является спас-жилетом. Спас-жилетом, да. Okay, then. That's enough talking about what happens if the unthinkable happens. After all, our program is about a helicopter and flying. Let's talk about performing some truly awesome maneuvers. Вы когда-нибудь видели, как вертолеты летают хвостом вперед? Вот, пожалуйста, К-52 делает это прямо сейчас, прямо на ваших глазах. Чтобы вы понимали, скорость сейчас порядка 70-80 километров он идет хвостом вперед. Говорят, может разгоняться в такой позиции до 100. Now we should note another record set by the Ka-52. It's the only attack helicopter in the world in which the pilot and navigator are seated side by side, not one behind the other. It seems like a small difference, but the pilots say it makes it easier to operate and break records, no doubt. Как вы думаете, рано или поздно наши летчики на этом вертолете сделают мертвую петлю? Я думаю, что мертвую петлю этот вертолет делает, но нагрузка на трансмиссию все-таки будет великовата. Ну, как вы думаете, кто-то рискнет на это? Не могу сказать. That's because our steel alligator is still a young beast. And not all of its abilities have been revealed. So, it has a lot of these things to surprise us with besides doing a complete loop. For now, the Ka-52 amazes the world with its reliability and dependability. The Syrian military campaign has shown that you shouldn't mess with this predator, since an alligator strike is a deadly thing indeed. But you should remember that, as a territorial animal, it only attacks trespassers. Вот то, что мы видели сейчас, это называется поворот на горке. К-52 практически вертикально устремляется вверх, там наверху он разворачивается, зависает и будет падать сейчас на нас. Считайте, нас уже обстреливают. Вот он идет в пике на нашу съемочную группу и... Слава богу, пилот выруливает.